Николо-Архангельское кладбище расположено в Балашихе. У нас был человек, который сидел и собирал деньги по содорным сжёгам. Я выйду, я мужчина. В сегодняшнем выпуске и расскажу вам, в каких условиях работают сотрудники некрополей на примере Николо-Архангельского кладбища. Николо-Архангельское кладбище расположено в Балашихе, рядом с районом Новокосино Москвы. По московским меркам это крупный объект ритуального обслуживания площадью 135 гектаров. На его территории располагается крупнейший в Европе крематорий. Кому же под силу управлять таким огромным хозяйством? Для такой задачи нужен настоящий специалист в области управления некрополем. Им оказался солист группы «Крестная семья» Роман Молотков. Уроженец Ставрополя, как и многие другие директора кладбищ, назначенные в последние несколько лет. Он же является героем известного расследования Ивана Голунова о серых схемах ГБУ «Ритуал». Господин Голунов заявлял, что фигуранты расследования могли быть инициаторами его уголовного преследования. С нами связалось множество сотрудников Николо-Архангельского кладбища, и нам удалось взять у них интервью. Свои лица и голос они попросили скрыть в целях их безопасности. Ну, можно сказать и так, то есть человек, скажем так, который работает, если его увольняют, чтобы на его место устроить другому человеку, с ним будет определенную сумму. Он выбрал 500 тысяч, миллион рублей. Мне случилось, когда люди, когда принимаются на работу, оставляют такое заявление, сказать, выплачивают деньги. Как бы да, он работает на месяц, на полтора-два, после того, как выплатил. После этого с ним так элементарно прощается. На это место приходит другой, опять выплачивает деньги. Ну, по сути, ни один человек не может, грубо говоря, не заплатить сверх кассы что-то сделать, да, там, надгробие, урну захоронить. Все это делается на налоге без кассы. То есть по кассе это делается какой-то определенный минимум, который мы обязаны сделать. То есть, допустим, если это захоронение, это комплексная услуга номер один. Ну, грубо говоря, 39 тысяч рублей через кассу. Все остальное, как бы, все равно все демонтажи, все остальное это снимается на участке, за так, черную бухгалтерию, денежки в карман, который относится к руководству. Ну, это происходит так, то есть, приходит, как понимаете, у вас есть демонтаж, техника безопасности, нужно все снимать, нужно все разбирать, по кассе это очень дорого, мы вам все сохраним, мы вам все оставим, потом не нужно будет платить, чтобы это поставить заново и обратно. Соответственно, денежки мне, ребятам там за работу, в благодарность так называемую. Все, у людей выходило дороже, чем демонтировать по кассе. То есть люди не знают, сколько это будет стоить по кассе официально, то есть вот сам. Там преподносилось по-другому. То есть пойдете туда, там будет просто нам денег не хватит, но он сейчас все сделает, прям за копеечку, красиво. И люди верят. У нас был человек, который сидел и собирал денежки, черный. Изначально, когда он с новым руководством пришел, ну, наверное, месяца до 3 он просто не был оформлен. Это просто был человек Евгений, который просто приезжал, забирал деньги. Он занимался именно захоронением урн. Как бы он был за это ответственен, собирался там за землекопов, за мемориалку, то есть он просто ездил и собирал деньги. А сейчас он как-то оформлен, да? Он начальник мемориальной службы. Все, ну, нас заставили, если хотите работать, то есть пишите заявление по собственному желанию. То бишь готовность работать означала заявление. Да, без даты. Ну, потом они начали нам условия выдвигать. Сначала там 60 на 40, потом фиксированные, там 20, за каждое захоронение, неважно что-то. Что дали нам человека, Клименко Алексея, тоже не трудоустроен, был вообще полгода где-то. То есть тоже оттуда Ставрополя приехал. И вот он с нами, то есть постоянно на каждое захоронение и фиксировал. То есть ты вечером захоронился и от него сюда. Ребята копают, ты ему отдаешь, то есть я ничего не зарабатываю. Все. А кто урны хранил, то есть там, в конце месяца там 150 урн. То есть ты за них должен отдать. А сколько за урну примерно? Я не помню, сколько там процентов начисляется, но у нас Илья занимался, ну якобы на него писалось, потому что никто из Ставрополя не был пока оформлен. Ну, в месяц 150, 200, а то и 300 тысяч. Вот этот Илюш заплатил входной билет летом, устроили и все, а потом через месяцев 5 до свидания.
Человек даже не успел свое, то есть, отбить. Ну понятно, мы нашли еще одну статью дохода в ГБУ, это получение входного билета. Даже история, ну, когда там с людей было взято, то есть люди пришли жаловаться, вы типа разруливайте сами. Ну и ничего. То есть она жалобу написала, а потом вызвала службу безопасности, то есть пиши объяснительно. То есть мы можем даже уголовное дело завести. А по поводу чего жалуются вот люди? Ну, например, качество работы или что люди? Вот, ну, в основном Вымогательство. Именно на вымогательство. Сколько в день примерно за хранение? Ну, от 10 до, если когда поток там в мае, там может и 50 быть в день. А сколько у вас работы стажа в этом? 10 лет. 10. Они всех, получается, опытных увольняют, а потом получается тут завал, да. Ну, мы интересно, мы еще хотим посмотреть действительно штатное расписание, там будет уникально, что фактически каждый второй или даже, может быть, 2 из 3 будет это откуда-то Ставрополье. Приезжают прямо с чемоданами, их наблюдаешь, так смотришь, приехал, раз в кабинет пошел, один с чемоданом прошел, прям смотрит, второй, третий. В сезон на одного приемщика где-то от 10 до 20 миллионов оборотов. На одного. Минимум 90% в черную кассу уходит, а 10, может даже и... Нет, уходит все в черную кассу. Ну, в приказном порядке ставили, да, именно в пандемию, заставляли уборки брать, то есть сфоткать там. Говорит, мы к вам домой приедем за деньгами в маске, в перчатках, чтобы, если вы боитесь, предоставим видео. Ими было составлено коллективное обращение на имя главы Департамента торговли и услуг города Москвы Алексея Немирюка, в котором были описаны все нарушения. По материалам жалобы была проведена проверка, которая не выявила никаких нарушений. Более того, в ГБУ заявили, что обращение было написано под давлением и с целью дискредитации начальства ГБУ. Думаю, что на такие факты правоохранительным органам стоит обратить свое внимание. После того, как мы взяли интервью, мы решили отправиться на Николо-Архангельское кладбище и узнать мнение администрации. А где руководство находится? На втором этаже, похоже, дело. Нам нужно руководство. Зайдем, к сожалению. А подскажите, кто администрирует кладбище? Вызовите полицию, тогда поговорим. Будьте любезны, покиньте, Вы пожалуйста, находитесь на службе или нет? разрешение. Все, я понял. Вы не трогайте руками. Вы сейчас противоправные действия Я сейчас совершаете. потому что говорю еще раз. А что вы, подождите, стоп, вы сейчас, любезны. вы чему его трогаете? Вот В так же, здании администрации разрешено снимать. покажите только с мне закон разрешения. такой. Почитайте Покажи. 260-е постановление Что? правительства. И что там сказано? Сказано, что съемки разрешены только с разрешения администрации. А где администрация-то у вас находится? Вы будьте добры, руки от молодого человека уберите. Законные требования. Покиньте Понятно, здание. вы вызывайте полицию. Администрацию ищем. Я вам еще раз говорю, вы не можете. А где она? Какая охрана у вас ходит? Что вы делаете? Все граждане так отсюда уйдут. Что это происходит? Ты смотри. Я сейчас не понял. Что случилось-то, а? Селенок недостаточно. Селенок недостаточно? Да, недостаточно. Да что ты? Да что ты? Что случилось-то? Что такое? Подготовки не хватает, да? Убери руки, я тебе говорю. Покидаем, я говорю. Уберите руки. Что я понял, что стало? Нет, не понял. А что ты цепляешься за одежду? Ты за одежду цепляешься. Что тихо? Вы что творите, а? Вы что творите? Знаешь, какая статья будет, дядя? Вообще. Да, вот так. Чего вот так-то? Чего вот так-то? Что ты делаешь-то? Я не могу понять. В смысле? В прямом смысле. Отпусти меня, пожалуйста, дядя. Отпусти. Нет. А что вы делаете? Что я делаю? Вы можете пояснить, что вы делаете? Где администрация? Проведите нас в администрацию. Вызовите полицию, ребят. Чего вы не вызываете полицию? Мы полиция. Вы полиция? С каких это времен вы стали полицией? Будьте добры, представьте свое служебное удостоверение. Зафиксировали, что этот человек представляется полицейским? Будьте добры, ваше служебное удостоверение. Да я с вами вообще не хочу разговаривать. А, видите, вы только что были полицейским. Вы сами не представились, какие-то... Требую. И что тут написано? Кем вы являетесь? Сотрудник охраны Росгвардии. Да. Сейчас вы на меня сейчас нападали. Вы продолжаете снимать, несмотря на неоднократные требования. Несмотря Незаконные на то, требования, что правильно? законные Незаконные требования.
Я запрещаю. Будьте добры, представьтесь, пожалуйста. А можно вам задать вопрос? А правда ли, что заявлением о принятии на работу я вам должен буду сразу написать заявление об увольнении? А от 200 до 300 тысяч в одной билетке? Сколько ежемесячно я должен вам буду заносить? Отсюда, пожалуйста. Выходим. Руки. Я вам еще раз говорю, выходим. Руки. Выходите. Мужчина, а если у меня бабушка в Ставрополе, это повысит мои шансы приема на работу? Ты невеста. Зачем ты это делаешь? Я тебе еще раз говорю, выходим. Что ты делаешь? Я сказал, выходи. Мы выйдем. А я выйду сам, если ты отойдешь. Я выйду, и камеры изымайте. Сейчас я вас разыму. Камеры, я сказал. Изымайте камеры, я сказал. Вы представьте, за оскорбление. За оскорбление Тебя лично запрещаю вам снимать. А вы кто такой? Представьте, пожалуйста. Я вам запрещаю себя. Вы все запрещаете. Давайте запретитель, пожалуйста. Администрация могла бы выйти к нам и пообщаться, но вместо этого они, видите, как делают. Они охрану заставляют заниматься противоправными действиями. Снимаем. Что это тоже административное здание? Это не административное здание, ребят. А это тоже административное. Руки убери! Руки убери! У кого я могу получить разрешение на съемку? Пропустите мою съемку. На основании чего? Пойдемте. А смотрите, что значит, что это? А на основании чего вы препятствуете? Давайте, 260-е постановление. На каком основании у нас требуете? Что мы у вас требуем? Это разрешение. Мы у вас ничего не требуем. А что я нарушаю? Расскажите. Вы разговариваете для начала. Вы не можете пройти. Кто сказал, что я не имею права зайти? Это тоже территория кладбища? 5 метров. Вы уже начинаете 5 минут. Тоже покажите норму эту, пожалуйста. Может ты перестанешь вокруг кассы деньги брать? Ты Ставрополе? Давай поспорим. Ставрополь, давай поспорим. Да ты Ставропольский, давай с тобой поспорим. Знаешь, почему я узнал? Хочешь я угадаю, что ты Ставропольский? Окей. Ставропольский. Б. Знаешь, сколько ты заносишь ежемесячно в кассу? И почему вы не отправляете людей в кассу оплачивать услуги? Почему вы сами берете наличные? Ты находился на рабочем месте, и я снимал твою работу. Разницу чувствую, как ты только возьмешь взятку, чтобы сразу же тебя замели. Не успел ты донести. Все, бегу волосы назад от тебя и от твоих оперативников. Да где волосы-то, дядь? Ты забыл, что ли, ты лысый? Вся видеосъемка идет только с разрешения пресс-службы ГБУ. Кстати, господин Мерджиншвили оказался уроженцем Ростова-на-Дону, а смотритель из Ставрополя. Вот так совпадение. Мы передадим весь полученный материал в полицию, прокуратуру и Следственный комитет. За время нашего расследования мы получили много информации. Во всем этом еще предстоит разобраться. До встречи в новых выпусках.